Мы познакомились, когда мне было 16 лет. Сереже тогда уже исполнилось 24, и мне казался он таким серьезным, взрослым, надежным. И я не ошиблась. Идеальных отношений не бывает, но там, где есть любовь, есть и взаимопонимание. В нашей жизни было много событий, радостных и не очень. Большое счастье, что рядом со мной есть человек, которому не нужно ничего объяснять. Мы понимаем друг друга без слов.